Первый показательный концерт, скажем, ознакомление с нашими конкурсантами проекта «Парад голосов» уже состоялся. Результатами, конечно, мы были довольны для первого раза, и уже вот через неделю у нас состоится первый отчетный концерт. Отчетный концерт – это значит, что на первом концерте у нас уже определены 5 номинантов, о которых уже все знают. Также за них могут голосовать до последнего дня, до последней минуты. Амина Эльбазурова. Чтобы проголосовать за нее, вам нужно отправить СМС на номер 5522, текст письма «Голоса 1». Айза Дадаева. Чтобы проголосовать за нее, вам нужно отправить СМС на номер 5522, текст письма «Голоса 2». Лиана Индербиева. Чтобы проголосовать за нее, вам нужно отправить СМС на номер 5522, текст письма «Голоса 3». Беслан Альбиев. Чтобы проголосовать за него, вам нужно отправить СМС на номер 5522, текст письма «Голоса 4». Альви Ахмадов. Чтобы проголосовать за него, вам нужно отправить СМС на номер 5522, текст письма «Голоса 5». Но хочу сказать, что достаточно они смогли заработать себе хорошие голоса, хорошее количество. И пока там идет такая вот борьба, у кого больше, лидирует в основном одна девушка и парень у нас, Эльбазурова и Амхадов Альви, именно касательно голосования. Я признаю, что решение экспертной комиссии поставить меня в номинацию было для меня полной неожиданностью. Хотя я понимал, что их решение непредсказуемое. Равносильно этому я верил, что мое выступление им понравилось. Альви, кроме того, что умница, Сахарал Мудас. Что ж, раз уж в числе номинантов, значит, заслужил. Альви у нас такой скромный парень, такой хороший парень, ничего лишнего, очень старательный, трудолюбивый парень. Вот. Думаю, он со своей песней отлично справится. В принципе, я на это надеюсь. С номинантами мы занимаемся отдельно, распеваемся, постановкой голоса занимаемся. Давай стаккато. Дыхалка, все время пресс работает. Пресс. Куда пошел? Стрелять надо там. Надеемся, что на следующем концерте тоже все выступят хорошо, так как мы очень сильно занимаемся, работаем с утра до вечера. У нас сейчас 5 номинантов. В основном, конечно, мы много внимания уделяем номинантам, так как они поют на этом концерте свои сольные песни. Я полностью разделяю решение экспертной комиссии. После нескольких месяцев обучения я сам был способен видеть, где я допустил ошибки. И, конечно, я признаю, что мое выступление прошло не очень гладко. Кружатся времени пески, но ты не встал на полпути. Пусть нелегко тебе идти, но цель твоя добро нести. Кружатся времени пески, но ты не встал на полпути. Пусть нелегко тебе идти, но цель твоя добро нести. Поэтому до объявления я уже морально подготовил себя к тому, что могу оказаться в первых числах номинантов. Пусть я и переживаю, но в этом есть свой плюс. У меня появится первая сольная песня. В своем номере я постараюсь выложиться на максимум, сделать его как можно красочным, чтобы понравилось зрителям. Надеюсь, это повлияет на их решение.
открой рот и чуть собери звук. Нет, ля, не делай. Прикрой звук, чуть-чуть собери звук. Не спеши. Еще раз. С Бесланом у нас вот самая большая проблема над чеченским языком. Он, как известно, он жил вдали от родины, в Волгоградской области. У него есть некоторые трудности с освоением именно чеченского языка. Вот, тоже работаем, чтобы у него хорошо получилось. Песня у него на чеченском языке, номинантская песня. Мы сейчас здесь поменяли как бы припев. было. И эту я особо не запомнил это. А до этого по-другому было вообще. Однообразно. Но ты, главное, в горле не держи, ты прям вот отсюда поешь, тебе тяжело, у тебя все это краснеет, все это место. Ты же можешь высокие ноты брать, спокойно можешь брать их. Что касается номинантов, песни, которые для них написаны, они справляются с ними хорошо, но просто приходится работать с ними очень долго, чем мы работали над обычной программой, потому что когда они слышали ту или иную песню в исполнении, скажем, оригинального артиста, им легче было слышать эту песню, они запоминали мотив, ритм, темп, все узнавали, шли как бы в ногу с этой песней, а тут они растерялись перед своей собственной песней. Эйза у нас, так сказать, самая шустрая, меломанка такая. Любую песню, какую бы мы ни начали, она, по-моему, все на свете, все песни знает. Ну, тоже девушка очень хорошая, тоже старательная. Есть все данные, есть, у нее тоже есть прекрасная возможность пройти вот эту номинацию. Честно, номинация не стала для меня неожиданностью, так как я сама и хотела войти в первую пятерку. Я уже получила свою песню и уже приступила работать над ней. После объявления номинантов и после того, как закрылись кулисы сцены, я побежала в гримерную и заплакала. Лиана девушка талантливая, но ей попалась первая номинация, и, естественно, не хватило времени, чтобы побольше заниматься. Но я надеюсь, что она тоже хорошо выступит. Если уже говорить даже о ком-то с этого проекта, я, конечно, немножко переживаю, потому что я знаю, что отчетный концерт, просто нам придется с кем-то попрощаться на этом концерте. И этого очень не хочется, потому что мы очень сильно к ним привязались и сблизились. И если говорить конкретно, например, о двух девушках, о Лиане, о Амине, это достаточно хорошие вокалистки, которые смогли бы, у которых есть перспектива. Просто им нужны хорошие навыки и хорошие занятия. Объявлены номинанты, 5 человек.
На данный момент вот, для них уже песни написаны, и они каждый день вот, занимаются именно над своими номинантскими песнями, отрабатывают их. К большому сожалению, вот, кому-то, конечно, придется покинуть наш проект, но ребята вот, стараются, никто не хочет уступить свое место. Я думаю, надеемся вот, на хорошее выступление наших ребят. Если говорить в общем, мы готовим обычную программу для неноминантов. Эта программа будет состоять из трио, квартетов, сольных номеров. Но уже номинанты, конечно, будут исполнять свои именные песни, написанные специально для них, их продюсерами, композиторами. Мы тщательно отбираем репертуар, занимаемся с этим. И я думаю, что результат уже даст о себе знать. Мы покажем хороший уровень. Каким бы ни был исход нашего первого отчетного концерта, я настроен оптимистично, потому что понимаю, что в любом случае кому-то из нас придется покинуть проект. А у того, кто останется, появится еще больше мотивации довести начатое дело до конца. Мне уже самой интересно услышать свою новую песню, узнать реакцию людей, слушателей. Сейчас я более-менее смирилась с решением экспертной комиссии. Мне кажется, это и есть сама суть проекта «Парад голосов». О том, как каждый из них выступит, мы, конечно, увидим на концерте, и там уже будет известно, кто остается на этом проекте. Этот концерт уже осталось совсем недолго, через неделю состоится концерт, то есть 4 июля в 17:00. Я надеюсь, я еще раз повторюсь, я надеюсь, зрители придут и поддержат наших участников. Для них это очень важно, они волнуются. И группа поддержки – это всегда один из залогов хорошего и, скажем, отличного настроения и достойного выступления конкурсантов. Старый лет, дит, халмага, каждый такая, потом сон элрит, сон воз элрит, сон. Это нехорошо, не сбор. Дверь закрой.